привет! С вами, как всегда, Дианка Майнд. Сегодня я малышка, как видите. Я такая маленькая, что меня никто не заметит. Хи-хи-хи. Так, давайте я вас познакомлю с моим домом. Но для начала, перед роликом, поставьте лайк для вот той вот собачки, которая стоит сзади меня, вон той вот. Вот этой собачки. Вот этой. Вот. Для этой собачки поставьте лайк, подпишитесь, чтобы она не убежала от нас, если вы меня любите. И ее тоже. Итак, сейчас ставь лайк, подписывайся и обязательно жми на колокольчик. Давай. Через 3 секунды ты должен это сделать. 1, 2, 3. Вот так хорошо. А теперь ты должен написать в комментариях, что тебе нравится, мороженое или же конфетки. Вот мне нравится мороженое, поэтому в комментариях напишу мороженое. Что вы напишите, это ваше дело. Мне будет интересно почитать. Ну что ж, давайте познакомлюсь с домом. Смотрите, тут у нас такой большой телевизор. Вот тут такая, как ее там, приставка вот. Мы тут с сестрой играем и мамой играем в приставку. Вот тут я сплю. Да, тут я сплю. Так, сейчас посплю. Вот я поспала. Теперь давайте вас познакомлю с нашим домом. Вот это тут спит папа, вот тут спит, вот. А тут нет, вот тут спит нигде. Я не знаю. Вот тут вроде бы спит мама, а вот тут папа. Ой, так, кроватка моя. Кроватка так. Ой-ой-ой. В их сундуках ложу. Что это такое? Смотрите, так, вот нормально. Теперь у них тут 21 алмаз, а у моей сестренки очень много было вещей, но она мне их отдала, и сегодня она вчера куда-то пошла гулять, а мама ей запретила. И она отдала мне все эти вещи, даже телефон свой мне отдала, и алмазы свои мне отдала. Сказала, что вернется аж сегодня днем, потому что она пойдет сразу с того места, где она вчера пошла. Она придет в школу, она взяла все свои вещи, только забыла взять это. Тут она вот продает кафедру свою. Сказала ей поставить кафедру, но я сильно маленькая, но я ее сейчас перетащу. Так, что не получается. Ребята, поставьте лайк, чтобы у меня все получилось. А ну давайте, 1, 2, 3. Кажется, получится сейчас. Так, 1, 2, 3. Ура, я перетащила эту кафедру сестры. Вот здесь у нее косочка. Наша косочка. Вот так. Сидеть. А тут собачка. Сидеть. Почему-то она живет в сестричкиной комнате, но мы так не договаривались. Ну ладно. Мы вещи не положили с вами. Давайте вот тут положим. Ух ты, тут у нее походу мяско. Значит, тут положим телефон, тут вот это. Кафедру положим вот сюда. Поводок сюда. А ключ от дома, это, наверное, маме надо дать. Позвоним маме и спросим. Так. Сейчас позвоню, ребят, маме, чтобы спросить, что делать с ключом от дома. Она на работе вместе с папой. Так, давайте.
Набираем номер. Алло, мам. Алло. Алло, мам. Алло. Мама, а тут сестричка вчера куда-то пошла и оставила мне ключ от дома и все ее вещи. Что делать с ключом от дома? К вам положить или что? Положи к нам. Хорошо, давай. А алмазы к нам в комнату. Хорошо, давай. Пока. Все к нам в комнату. Нет, вещи, кафедру и телефон к ней надо положить. Телефон ко мне. Это же ее телефон. А телефон ко мне. Ее? Да. Почему? Потому что она может там написать плохие слова. Нет, я тебе его не отдам. Пока. Ребята, слышали? Мама хотела забрать телефон у сестры, но я его не отдам. Алло, доча. Алло, мам. Быстро положи телефон. Я узнала, что доча, знаешь, где она? Где? Она пошла не в школу, а с подружками гулять. Куда пошла? В парк без тебя. В смысле? А там есть Артур? Артур есть. Плохая сестра. Положи телефон. Хорошо, Чтобы я ее мама. больше там не видела. Пока, мама. Угу. Так, ребята, я тут узнала, что сестричка сделала, и надо ей ничего не давать, кроме кафедры положить. О, надо спросить кое-что у мамы, ребята, так. Алло, мама. Алло. Можно я кошечку себе обратно заберу? А то сестричка сказала, я не хотела кушать чуть-чуть кашки. Она сказала, что забрала котика у меня. Можно я заберу котика? Забирай. А еще, знаешь что? Что? Она, это самое, тебе позвонила? Нет, еще. Там, короче, у тебя, где лежала сестричка, у тебя там, где у тебя лежат все вещи, я там положила тебе телефон. Возьми и позвони сестре. Так, я могу ее подружке... А как зовут... точно, блин, у Артура же сестра... Господи, страшная. Старшая, ее же зовут Эмми. Сейчас позвоню Эмми. Сестре! Давай. Нет, Эмми сначала, а Эмми даст сестре. Давай, пока. Нет, стой! Что? А еще все ее вещи забери и положи мне. Кроме кафедры. Ну да, кроме кафедры. Давай, пока. И ключ от дома. Так, ребята, надо положить все так, как сказала мама. Папа звонит. Папа, куда звонит? Сюда? Алло? Доча, Чего, пап? ты можешь это самое? Что? Все вещи сестрички, даже ее кровать. Да, папа, давай, пока. Папа. Так, что тут рассказывать мне, папа? Так, ребята. Дзинь-дзинь-дзинь-дзинь. Ой, это не телефон. Дзинь-дзинь-дзинь-дзинь. Это телефон. Это дверь. Это дверь. Ребята, это дверь. Я боюсь, вдруг там вор. А твоя мама позвонила. Да, мама. Доча, закрой дверь на замок, а то вор к вам хочет пробраться. Ой, Точнее, к тебе. Страшно. Мы тут приехали, хотели зайти домой, но забыли сестричку из школы забрать. Хорошо. Только скажи. Стоп, какую сестричку? Старшую школу. Ой, с прогулянки. Но это будет следующая серия. Скажи ребятам. Да, конечно, мама. Но я боюсь воров. Закрывай. Хорошо, давай, пока.
Пока. Пока. Ребята, я хотела со своей кошечкой любимой. Опять звонят в дверь. Ой, еще и телефон звонит. Алло. Итак, доченька, это мама. Да. Если они украдут машину... Машина. Стоп! Так я их вижу. Они там стоят, снаружи. С ламами. Выходи. Надо закрыть эти двери. Так, так. Все, готово. Так, доченька, теперь знаешь что? Взлетай. Взлетела. Скорее взлетай! Ай, там Взлетай! там еще и какой-то зеленый Взлетай быстрей! Это кривер. Нет, там зеленый дядька стоит. Взлетай. Нет, я не буду никуда идти. Сядь в машину, дверь открыта. Ты что, вообще, мама? Я к соседям пойду. Соседи! К ним тоже воры идут. Мама, так, надо позвонить ребятам, маме. Алло, мама, там воры еще и к соседям идут. А знаешь что? Что? Возьми там у себя меч и убей их. Нет, я еще маленькая. Так, ребята, нам надо что-то делать. Телефон звенит. Какой нафиг телефон? Алло, кто там? Итак, сестричка, ты взяла себе телефон? Это сестра? Итак, ой, перепутала, блин. Это мама, давай. Подожди, мам, меня сестричка звонит. Это ее телефон. Стоп, давай. Так, позвоню Эмми. Алло, Эмми. Это кто? Эмми, это я. Диана, ты что вообще? Диана, что хотела? Сестра рядом? Рядом, а что? Быстро давай сюда ей телефон. Хорошо. Алло, что надо? Кто это вообще? Твоя сестра. Алло, ну что, Дианка, что ты хотела? Где ты там? Уже ночь. К нам воры пробираются. Мама с папой на работе задерживаются до завтра. Мне страшно. Слышь, малая, ну не ной. Быстро закрылась в доме и сидишь просто. Закрывайся, у тебя же там ключ есть. Точно. Хорошо. Давай. Давай, помоешься и ляжешь спать просто. Хорошо. Кто-то в дверь звонит. Нет, телефон звонит. Дверь. Блин, в дверь кто-то звонит. Кто там? Мы пришли, открывай. Это кто? Воры, блин. Быстрее, ребята, бежим в комнату. Телефон звенит. Алло, чё? Так, сестричка, воры уже почти пробрали. Сестричка или это мама? Ой, забываю всегда. Итак, Мама, доченька, скорее ложись спать, а то воры загорят. Хорошо, давай, пока. Так, ребята, нам надо ложиться спать. Нам надо помыться. Алло. Мыло там лежит и прощаешься с ребятами. Не буду я прощаться, мы с ними спать ляжем. Хорошо, а потом, когда проснешься, выключай камеру. Хорошо. А то мы приедем. Пока. Пока. Ребята, вы слышали? Ребята, вы слышали? Мама мне сказала быстрее выключать камеру, когда проснусь. Ну, я не хочу с вами прощаться. Ну ладно, придется, ребята. Вы поставьте лайк, подпишитесь на канал, чтобы я не плакала. И чтобы я не боялась. А то родители задерживаются на работе, а сестричка еще ночует у подружки. Еще и с Артуром. Ну ладно. Давайте, я сейчас пойду мыться, а вы не подглядывайте. Не подглядывайте, хорошо? Хорошо, Ой, сейчас пойду мыться. Так, ребята, давайте пошлите мыться, но вы не подглядывайте. Чур.
Так, нечестно, я за вами не подглядываю, когда вы моетесь. Вот и вы за мной не будете. Вот сейчас вот зайду, в туалетик схожу, только вы не подглядываете. Так, ребята, смотрите, фу, там воняет. Давайте смоем, смотрите. Оно смывается, еще и крышка автоматически закрывается. Ну ладно, я буду заходить, а вы не подглядывайте. Та-да-да, так. Тук-тук-тук. Кто там? Ребята, страшно. Телефон звенит. Так, телефон, да сейчас. Блин, подождите. Я боюсь. Да, алло. Это мама. Воры почти пробрались. Они уже дома. Прощайся с ребятами и беги из дома. Нет, они не могут быть дома. Я уже закрыла дверь. Они пошли к соседям. Мама, они пошли к соседям. Это самое, значит, знаешь что? Лети к соседям и закроем дверь. Так соседей дома нету. Все равно похозяйничаешь. Нет, ребята. Раз с ребятами утром попрощаюсь, а воры, они там на улице переночуют. Я даже на улице, снаружи там улица, ну, знаешь, вот так, дверьки закрыла, ну, там, где в сад можно пробраться и тогда домой к нам зайти. Вот там в саду даже дверь закрыла. Все, давай, пока. Спокойной ночи, мама. И папе передавай спокойной ночи. А мы Люблю. еще даже не приехали. Я знаю, вы завтра приедете. Давай. Ага. Ох, ребята, я уже спать лягу. Давайте. Дин-дин-дин-дин. Кто там опять? Кто-то стучится. Доча, это мы. Прощайся с ребятами. Так, кто-то кричит, что это моя мама. Так, позвоню ей, чтобы знать. Алло, мам, вы уже приехали? Нет. А где вы? А мы еще в командировке. А, вы завтра приедете? Да. Там кто-то стучит и говорит, что это вы пришли. Знаешь, кто это? Кто? Пираты. Какие же пираты? Это воры. Воры. Я спать, давай. Пока. Ага. Быстрее спи. Алло, ой, то есть, ребята, ложимся спать и давайте закроемся тут еще. Так. Ой, что это было? Так, давайте. И с этой стороны тоже. Все, готово. Давайте. Проверяем, закрыла или нет. Так. Ух ты ж, ё-моё. Так, надо быстрее взять двери, пока мама не наругала. Да еще и сестричка сверху не дала. Потому что такое есть. А давайте сразу вот так сделаем. Вот. Теперь можно будет закрывать, а то что-то двери сломались. Скажем маме, что просто поменяли, потому что двери сломались. Так, подходит. Открываем. Блин. Так, так, так. О, не открываются. Теперь все закрыла. Давайте ложимся спать. Ребята. О, наконец-то утречко. Там все воры, кажется, поуходили. Ну ладно, ребятки. ребятки, я вам говорю. До свидания, потому что мама с папой скоро приедут. И тогда они с нами, они разберутся с теми ворами, позвонят в полицию, если они еще придут. Кстати, оцените мой костюм. Сама делала в, редакторе скинов. Вот такое сердечко нарисовала себе. Такие ботиночки, туфельки себе сделала прикольно. И вот смотрите, на колготках моих
на штаниках моих бантик нарисован. Если вам нравится, поставь лайк. И сосочка такая прикольная. И даже волосы сама делала. Если нравится мой вид, поставь лайк и подпишись на канал. И тогда мы снимем продолжение этого видео. Давай, я жду. Все, давайте. Пока.